Друзья, всем привет! Сегодня будем строить пристройку размером 8 на 1,5 метра. Она будет в 2 этажа, ну точнее даже сказать, она будет в 1,5 этажа, второй этаж мансардный. Некоторые советы дам по ходу строительства, обязательно что-то для себя почерпнете. Ну и тоже расскажу по стоимости, сколько обошлась такая пристройка. Поэтому подписывайтесь на канал, задавайте вопросы, если такие у вас появятся, постараемся ответить. Делаем обвязку пола, сейчас выставляем уже лаги. И вот смотрите, доски, они, как известно, вот такие все кривые. И вот смотрите, мне сейчас нужно вытянуть, вот видите, сделать заподлицо с нижним брусом доску. И вот как это сделать одному? Вот я закручиваю саморез вот так вот под 90 градусов. Беру сейчас молоток, вот так вот ставлю, беру шуруповерт, просто вот ногой нажимаю. Ну это я сейчас снимаю, просто на телефон одну руку держу. И вот вытягиваю, ногой просто нажимаю. И потом уже закручиваю. И вот получается одному можно выравнивать. Видите, стало заподлицо. Так что вот такой вот способ.
Сейчас устанавливаем затяжки между стропильными ногами. Так вот, самый удобный способ, чтобы их там не держать на весу, и вообще, в принципе, если делаете один, очень удобно. Мы сначала вот по уровню забили вот гвоздики, на которые просто ставим вот затяжку. Видите, она сама уже по себе стоит. И потом ее уже начинаем прибивать. Поэтому такой удобный способ, имейте в виду. Насчет крепления шпунтованной доски. Значит, шпунтованная доска крепится саморезами. Так вот, какие есть варианты? Значит, если вам крепят шпунтованную доску в паз, то, значит, люди вообще не понимают, что происходит. Так крепить нельзя. Тем более нормальное соединение — это крепить в шип. То есть вот таким вот образом, под наклоном. А самое надежное соединение — это вообще крепить саморезами сверху. То есть в начало доски и в конец. Так, друзья, уже потихоньку заканчиваем пристройку. Остается тут небольшие нюансы доделать и уборку. Сейчас давайте расскажу про конструктив. Пристройка получается 1,5 метра, в ту сторону 8.
Начнем с фундамента. Так, значит, смотрите, здесь закручены винтовые сваи. Вот это вот 108 сваи, вот это вот 89. На самом деле можно было обойтись 89-ми. Это просто пожелание заказчика. Он здесь немножко решил подстраховаться, добавил вот на эту сторону 108 сваи. А на самом деле 89-х было бы достаточно. И их здесь закручено 10 штук. А можно было обойтись 8. Просто заказчик решил подстраховаться и сделал побольше. Дальше еще объясню момент. Вот смотрите. Я здесь не присутствовал при монтаже, но здесь получилось так, что сваю нужно было доращивать по длине. Чтобы правильно дорастить, нужно, вот смотрите, берется такая муфта соединительная. Она и обычно делается, либо это труба большего диаметра, либо это тот же ствол сваи. Он просто срезается, разгибается и проваривается с двух сторон. Вот это вот такое правильное соединение. Ну и в принципе обычные головки. Дальше теперь очень важный момент по высоте свай. Вот мы когда здесь приехали, мы специально заказчика попросили, чтобы он, монтажники сваи не спиливали высоту сваи, оставили нам, потому что какой здесь нюанс? Обычно почему-то все принято полагать, что, вот смотрите, вот фундамент старого дома, вот видите, вот здесь, как где мой палец, то почему-то всегда делают новый фундамент по уровню фундамента старого дома. Но в 99% случаев это вообще неправильно делать, потому что неизвестно, какой пирог был в доме, и неизвестно, какой пирог будет на новой пристройке. Поэтому лучше эти все моменты согласовывать перед началом строительства. И вот видите, правильный вариант получился, что у нас вот оголовок сваи, он примерно сантиметров на 10 ниже, чем фундамент дома. От чего все-таки по итогу это зависит? А вот видите, у нас просто взят на обвязку брус, это брус 150, он стоит, и лаги пола у нас наставлены. То есть вот у нас по длине, по всей длине идет 150 брус. Так вот, вот он во всю длину. И потом уже на него наставлены лаги пола, которые идут уже вот так вот перпендикулярно в ту сторону. То есть получается, что самое удобное, чтобы ничего не зарезать, и поставить сначала вот брус обвязочный между сваями, а потом уже на этот брус ставить свои лаги пола. А поскольку у нас получается пирог пола 300 сантиметров, а в доме был меньше, вот у нас и получился, что чтобы более-менее попасть по уровню полов в доме, вот и получилось, что нам пришлось опустить на 10 сантиметров. Дальше сваи крепятся вот к брусу на вот такие вот болты сантехнические. В принципе, по 2 болта, где это возможно, монтируется уже в каждую сваю. Дальше по пирогу стены. Обшивка у нас снаружи USB-шка, стойки утепления сотые. То есть это летний вариант, здесь зимой не живут. Это в принципе утепление сделано именно для больше от жары, чем от холода. Вот это вот новая часть, где шпунтованная доска целая, вот это вот была старая часть. То есть, конечно, 1,5 метра было бы маловато, если бы было полностью с нуля строили, но поскольку у нас здесь еще есть 1,5 метра, и вот объединяется такая площадь, такое помещение, то есть получается полноценное, даже больше чуть по внутренней стороне, больше чем 3 метра. Получается 3, и здесь, наверное, метра 3,5. То есть получается такая терраса. Здесь вот станет окно, здесь будет полностью открыто. Здесь вот так вот вход и останется. Дальше вот здесь вот будет уже, получается, основной вход в дом. Еще, кстати, объясню. Вот видите, дом имеет наклон, поэтому мы пришли вот высотой свай, какой-то выбрали единую точку, но вот здесь вот будет максимальный вход в дом. И получается так, что, видите, мы вот здесь вот пришли за подлицо, а поскольку у нас вот здесь вот большой перепад, дом просто сам по себе имеет уклон, все равно где-то получится порожек. То есть, видите, вот здесь получился порожек где-то 2 сантиметра, вот здесь вот в этом месте. Но от этого никак не уйти. А здесь, поскольку еще выше, вот в этой части, то есть еще получилось выше. Ну, вот какую-то золотую середину надо выбирать, потому что дом имеет сам по себе уклон порядка где-то 4 сантиметров. Ну, естественно, где-то придет в ноль, а где-то придет с уклоном. Дальше как здесь сделано? Вот в этой части будет туалет сделан. Пирог такой, значит, стены. Здесь пароизоляция делается, здесь утепление 100 миллиметров. С той стороны уже USB-шка. Сделана еще ветрозащита снаружи. Ветрозащиту, в принципе, под USB можно не делать. Вот это вот между стенками выполняет роль ветрозащиты.
Вот на втором этаже получается вот такое помещение. Вот это вот была часть, вот эту часть достроили. Получилось, тоже объединили. Получилось точно такое же большое помещение. Оно более-менее будет утепленное. Получилась такая общая зона. Здесь вот такая вот ниша, типа под шкаф. В этого все, вот в эту всю длину, высоту вот так вот будет так на 2,5 на 2 метра. Что касается стоимости материалов и работ, с учетом фундамента, пристройка обошлась в 500 000 рублей.